О чем в первую очередь нужно думать терапевту, если к нему приходит на прием больной с непродуктивным кашлем? Ну, прежде всего, нам нужно выяснить, получает ли он ингибиторы ангиотензин-превращающих ферментов. Это может быть причиной кашля. Второе, курит или не курит, мы исключаем хобл. И в этой ситуации мы думаем прежде всего о 3 заболеваниях. Это так называемый постназальный затек или кашлевой синдром верхних дыхательных путей, это астма, кашлевой вариант, и гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, которая может проявляться исключительно кашлем. В более сложных ситуациях мы проводим рентгенологическое исследование, и если рентгенограмма интактна, то, выявляя одно из этих 3 заболеваний, мы начинаем лечение. Если лечение не помогает в течение 2-3 недель, то продолжаем искать дальше. А в чем суть такой разновидности кашля, как идиопатический? С чем его связывают, кто чаще страдает им? Идиопатический кашель – это название кашля в тех случаях, когда мы не имеем точной диагностики. Мы не видим какой-то ясной причины. Ведь кашель – это симптом, это не заболевание. Он должен символизировать какое-то заболевание. И чаще всего сейчас говорят о том, что идиопатический кашель связан с какой-то первичной гиперсенситизацией рецепторов кашлевого рефлекса. И чаще всего эта ситуация наблюдается у женщин старших возрастных групп, женщин повышенного питания. Ну, в общем, то, что требует дополнительного лечения и достаточно сложного лечения в наше время. Казалось бы, кашель – это просто выявляемый и понятный симптом. Но о каких осложнениях кашля забывают порой врачи и сами пациенты? Ну, об осложнениях кашля, в общем-то, мало кто забывает, особенно если это связано, скажем, с недержанием мочи, что часто бывает у женщин, если это связано с рвотой. Более сложные ситуации – это могут быть переломы ребер, может быть пневмоторакс, может быть кашлевое синкопы. Но самое главное осложнение – это страх больного, длительно кашляющего. Страх в том, что это тяжелое заболевание, такое как онкология или туберкулез.